Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь в ванную? Нет, нет. Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?